Дорогие друзья, я рад приветствовать вас на канале Печи Камины. Меня зовут Александр и, как всегда, продолжаю знакомить вас с печным и отопительным оборудованием. Сегодня мы завершили монтаж. Находились мы в Саратовской области, в Хвалынском районе, в Алексеевке. Здесь, в дачном доме, загородном дачном доме, его даже можно назвать отчасти дачей, нами был установлен камин от воронежской компании Остов. Это одна из их новинок, но уже полюбившаяся многим заказчикам печь Алиса. Я сейчас вам немножечко расскажу о задачах, которые перед нами стояли и которые мы реализовали на этом объекте. Мы посмотрим на печку с вами, поуправляем ей, я расскажу о ней более подробно. Ну что ж, давайте знакомиться с нашей печью. Для людей, которые только-только начинают свои познания в мире печей и каминов, и кто хочет приобрести печь, я, наверное, расскажу, что сегодня это наша печь под названием Алиса, которую здесь мы смонтировали. Она производится воронежским заводом компании Остов. И, на мой взгляд, это одна из лучших печей своего сегмента ценового. Она обладает огромнейшим панорамным стеклом, несмотря на свой приземистый маленький габарит. Способна радовать достаточно интересной игрой огня вас при растопке и при процессе эксплуатации. И плюсом ко всему она очень-очень долговечна, так как очень качественно сделана. Это комбинированная печка, она состоит из трех материалов. Это сочетание чугуна, металла и вермикулита. Вермикулит находится внутри. Им футурирована, обложена внутренняя камера горения. Вермикулит — это очень качественный материал, он очень легкий, очень износостойкий, но достаточно хрупкий. Поэтому с ним нужно быть аккуратным и не закидывать дрова с лету в печку. Ну, аккуратно можно это положить, я вам это все чуть попозже покажу. Корпус печи выполнен из металла, и он как бы трехслойный получается. За счет этого температура на боковых стенках печи и на задней стенке она минимальная для этого сегмента печей. А вот дверка, лицевая часть, поддон, где горят дрова, это все уже выполнено из чугуна. Это подовая печка. Что это такое? Подовые печки не имеют колосника, то есть нет решетки внутри, через которую снизу подается воздух на горение. В этой печке 70% воздуха подается именно сверху, и лишь малая часть его, процентов 30, подается снизу из-под рамки на стекле. Именно это обеспечивает достаточно чистую работу камина в плане дожига дымовых газов, в плане сжигание продуктов горения, ну и того, что остается в печке после прогорания дров. То есть в такой печи практически все выгорает в ноль. Остается, конечно, зольная подушка, без этого никуда, но ее настолько мало, что в других металлических печах этого практически не происходит, и зольность гораздо выше из-за этого. Какие сложности, ребята, у нас возникали в процессе ведения этого объекта? Ну, первое, что когда к нам обратилась заказчица, это было, наверное, где-то полгода назад приблизительно, и вообще мы не знали,
что, возможно ли поставить сюда какую-то печь? Или это миф, или это веселое какое-то приключение? Мы убедили заказчицу в том, что это возможно сделать. Достаточно, ну, не скажу, что долго, но какой-то промежуток времени мы вели подбор печи. И на тот момент, когда мы только начинали общение, вот этой печки еще не было. Мы рассматривали несколько другие варианты печей, но похожих по стилистике, но с гораздо меньшим стеклом. И потом в один момент, прямо-таки только перед выходом этой печи в серийное производство, но она уже вышла. И, в общем-то, у нас заказчик, наверное, приехал уже оплачивать подобранную печку и показали данный отопительный прибор и остановились именно на нем, потому что при относительно, повторюсь, небольших габаритах мы получили гигантское стекло. Все бы ничего, но здесь очень интересная кровля с точки зрения монтажа, и решили выходить мы в стену, хотя был вариант первоначально выйти в потолок здесь и что-то наподобие фотофрейм домиков, здесь вот таким форматом кровли сделано, вот как во фрейм домах, то есть если бы выходили, то выходили бы где-то приблизительно здесь, но решили крышу не дырявить и выйти и пойти по фасаду. Определились с этим моментом, и дымоход, соответственно, мы смонтировали по фасаду. Немножко о дымоходе. Здесь нами использован дымоход от компании TIS. TIS Black, это черный дымоход, и внутри, и снаружи по фасаду тоже он идет. Фоточку я прикреплю обязательно. Достаточно качественный дымоход, с ним работаем давно. Он нас полностью устраивает и достаточно органично смотрится вместе с печкой. Всего бы этого вы сейчас не увидели, если бы вы не знали, как мы заносили позавчера эту печку. Я вам покажу просто прямо таким мельком немножечко. Здесь помещение такое достаточно большое и, ну, условно, где-то, наверное, под 160-170 кубов на втором этаже. И это вот лестница, которая идет вниз. То есть такая достаточно серьезная лестница, и по ней занести печку, а вес этой печи 150 килограмм, было, ну, достаточно проблематично, но мы справились. Вот. При этом никто не пострадал и ничего не было повреждено. Что еще мы сделали? За печью сделали уголочек вот такой, это клинкерная плитка. Многих интересует момент того, что печка достаточно близко стоит у нас к той самой плитке и вот к стенке, к примеру. Но эта печка, повторюсь, дает очень низкие достаточно температуры, особенно на задней стенке, потому что там пластинка стоит. И если мы подойдем с вами поближе, посмотрим, я вам сейчас покажу. Значит, то есть на задней стенке, если вот зайти, сейчас мы уже приблизительно около часа топим, я руку держу. Ну, где-то под 60, наверное, градусов, то есть, а стенка за ней, она и вовсе прохладная. Что касается установки самой печи, то печка у нас установлена на стеклянный лист, который под ней находится. Здесь существуют некоторые моменты, ребята, повторюсь, с ограничением по весу печи и тому, как распределяется нагрузка. В этой печке нагрузка распределяется линейно и достаточно небольшой участок с удобными регулируемыми ножками, поэтому мы особо не переживали за то, что лист может треснуть. Да? У многих есть такое, как бы, предположение. От многих разных печей это может быть. В данном случае все у нас хорошо. Достаточно ровные полы, печка установлена. Мы, кстати, по этому листу ее достаточно еще попередвигали, попроверяли. То есть на жесткость сами на него вставали, когда печка была. То есть пока был монтаж, мы крутились вокруг него, и все с ним в порядке и нормально. Поэтому за это, ребята, можете не переживать. Что касается коробки, естественно, там внутри проходка через стенку, все в дереве же было у нас. Плитку мы клеили уже на изоляционный материал, нами использовалась фламоплита, это сантиметровый материал, на него очень хорошо плитка клеится. А внутри проходку мы делали из силиката кальция и керамического волокна. То есть там получилось где-то на 50 на 50 общий короб такой, в 3 слоя, все закатано, и это обеспечивает пожаробезопасность. Теперь, наверное, настало время поговорить нам с вами о самой печи. Про вес я вам сказал, про
материалы сказал. Теперь, наверное, настало время попробовать порегулировать и поиграть с процессами горения. Кстати, горит печка шикарно. Это вот как раз достигается за счет работы с системой чистое стекло. И дожика газов на задней стенке есть отверстия, они сверху и снизу расположены. Через них также подается вторичный воздух на горение. Воспользуюсь я перчатками. Кстати, не реклама, но компания Astov одна из немногих, кто в комплект поставки вот такие вот перчатки для того, чтобы удобно было подкладывать дрова, потому что как ни крути, все равно и со временем ручка нагревается, и дрова положить хочется в камеру, чтобы повысить интенсивность картинки и горения. Не забываем про то, что мы немножечко приоткрываем дверку, задерживаем для стабилизации тяги и только после этого подкладываем дрова вовнутрь. Я сейчас, конечно, может быть, немножко перегружу камеру горения, но, ребята, делаю это для вас, для того, чтобы картинка получилась более насыщенной и сочной. Сейчас дровишки наши схватятся, а я вам пока расскажу, как и что здесь регулируется. Но далеко отходить не будем. Я вот так присяду, хотя от печки, конечно, пышет прилично достаточно. Что у нас есть на данной печи? Внизу есть дровник. Дровник для подсушки дров может использоваться. Также снизу там есть специальное такое отверстие сзади, которое техническое, через него можно подключить воздух извне. Но так как у нас здесь достаточно большая кубатура, окошки есть, которые периодически открываются, то мы, в принципе, не стали подключать, приводить воздух извне, но это просто в этом не было смысла. Причем его нужно приводить также с умом, чтобы он был прогретый, и на данном объекте мы решили не использовать эту функцию. Она здесь просто в принципе-то не нужна. На передней части есть ручка-регулятор, вот она. И ей регулируется процесс горения. То есть она одна отвечает сразу за все. Вам не надо использовать кучу рычагов, переключаться как-то. Все практично, доступно и удобно. И вот сейчас она у меня находится в положении максимум, как раз дрова загорелись. Я переведу заслоночку в минимальное положение, и вы увидите, насколько чутко печка реагирует на управление притоком воздуха. То есть она практически, у нас потухла. Очень классная регулировка процесса горения. Сейчас мы попробуем немножечко посмотреть, как у нас газы пиролизные догорают. Вот такая яркая, насыщенная картинка. Я сейчас вам покажу. Вот. Достаточно интересно. На режимах, когда вы придавливаете печку, процессы эти активируются. Но здесь надо ловить моменты выхода пиролизных газов из доски. Может быть, у меня сейчас дрова немножко сыровато, но может быть нам надо дать ей немножечко времени, чтобы она погорела и показала нам всю магию и красоту огня. На мелких щепках, кстати, проще добиться иногда такого эффекта, но в целом вы видите, насколько чувствительна печка к регулировке. При этом никакой шибер мы не устанавливали, и он здесь в принципе не нужен. Это очень герметичная печка, которая классно управляется на режимах горения. Пока у нас дровишки сейчас схватываются, я хотел бы вам рассказать, для чего нужна эта печка. Естественно, вы можете взять ее как альтернативный источник отопления. То есть, в принципе, печку можно использовать и в отопительных целях, но здесь у нас задача была какая? Значит, первый этаж газовое отопление, на втором этаже теплого пола нет, но есть большой люк, и через него теплый воздух поднимается сюда наверх, и в зимнее, осеннее время температура при открытом люке здесь градусов 12-13, как нам заказчица сказала.
есть. И вот для того, чтобы немножечко поднять до более комфортной температуры, в общем-то и установлена вот эта вот печка. Она без проблем сможет эту кубатуру прогреть, ну, до 23-24 градусов, может и больше. Все будет зависеть от интенсивности топки. Сейчас, когда мы снимаем это видео, у нас конец апреля. Ну, уже тепло достаточно, на улице даже плюс 20 иной раз бывает. И здесь в помещении это очень-очень жарко нам. К чему я это все веду? К тому, что вы можете использовать эту печку как полноценный источник отопления. Можете. Но при этом вы должны понимать, что все-таки износ агрегата может быть. Лучше все-таки рассчитывать ее как альтернативный источник отопления. Отключили свет, если у вас электрическое отопление, пользуйтесь печкой. Там с газом какие-то проблемы, пользуйтесь печкой. Но вот так на полноценку можно, но при идеальных условиях, если практически нет теплопотерь, соответственно, хорошие заготовленные дрова, ну, никто не мешает вам использовать ее, наверное, как основной источник отопления. Все зависит от местоположения. В Якутии, к примеру, ну, наверное, сложновато будет с такого формата печью прожить. А где-то в средней полосе и на юге, ну, вполне себе можно. Попробуем порегулировать. Надеюсь, сейчас у нас получится создать магию, картинку огня. Ну, вот как раз пиролизные газы, вот юбка, фартук. То, что я хотел вам показать, вот так воздух как раз подается на стекло. И у нас, видите, да, сверху идет огонечек, снизу немножечко газа горят. Это магия огня от печки Алиса. Смотреть и любоваться. Ну, просто молча посмотрим. В общем, ребята, получайте эстетическое наслаждение с помощью регулировок управления этой печкой. В среднем режиме вот работа дожигателей идет. То есть это тоже очень классная тема, когда языки вырываются оттуда. Я предпочитаю больше средний режим, но сейчас мы на максимум откроем, чтобы дровишки тоже у нас погорели немножечко. Вот. Чтобы камера немножечко очистилась, потому что на режимах, когда мы придавливаем печку, стекло может немножко подкапчиваться, оно либо на интенсиве выгорит, ну, либо потом, сейчас средства есть, можно всегда протереть окошко, без проблем оно очищается. То есть, как ни крути, но стекло может коптиться даже в самых крутых топовых печах. Но в данном случае она у нас практически чистая. Единственное, когда мы затапливали, мы немножечко подзапалили стекло, но разжигали мы елкой, а потом уже хорошую здесь и дуб, и березку нашли на объекте и затопили ими. Ребят, это очень классная печка для своей ценовой политики там на 25 год. Аналогов-то немного, но их практически нету. И если честно сказать, то их нет совсем. Печка, кстати, доступна в двух модификациях. Вот в данном случае на высокой подставке и на подставке чуть пониже. Но мы выбрали именно высокую подставку. Она как-то более органично, что ли, смотрится. И дровник все-таки побольше. Если вы любите посидеть, посмотреть, понаблюдать за игрой огня, это, пожалуй, идеальная печка по приемлемому ценнику. Ну и внешне она выглядит здорово, хотя на вкус и цвет, наверное, кто-то скажет, что какие-то вертикальные печки или больше горизонтальные с большим стеклом. По мне, так здесь в этой печке оптимальная пропорция соблюдена. То есть хорошее обзорное стекло, невеликий габарит, который позволяет ее вписать в любой интерьер абсолютно. Ну и долговечность, это, наверное, основное.
почему тоже выбирают эти печки, почему они сейчас пользуются такой популярностью. Вот. Так что, если, ребята, вам нужен камин, звоните, пишите. Под видео контакты все остаются. Присылайте фото, видео ваших объектов, мы посчитаем смету под ключ. Если надо, приедем и смонтируем. И у вас будет также тепло, душевно, уютно. Вот. Поэтому на этой приятной ноте, господа, я с вами прощаюсь. Не забываем подписываться на канал, в Telegram, в ВК. Сейчас все запускаем. Мы на связи. Всем пока. Палец вверх.